Итак, кто стучит, что гремит и кто на пороге стоит? Стучит. Стучит твое решение, стучит то, что ты должна обдумать какую-то глупость, которую видишь сейчас от мужчины, от человека, который тревожит твою душу. Ждешь от него известий, ждешь от него вестей, тревожишь себя по этому поводу, но видишь какое-то глупое поведение и поступки от человека. И стучит то, что ты должна для себя принять какое-то решение. Гремит. Что гремит? Гремит тяжесть, гремит ссора, скандал с человеком, с этим мужчиной. И ссора очень такая, достаточно негативная. Какой-то негатив будет исходить от этого человека. Ни с чего этот мужчина может с вами ссориться, проявлять какую-то агрессию и манипулировать вами, играть вами. На пороге стоит что? На пороге у тебя стоит удача. Благодаря твоему выбору, благодаря твоим решениям каким-то, тебя ждет удача, эта удача связана с дорогой. Опасайся от какой-то женщины, она тебе злорадствует, эта женщина тебе ничего хорошего не даст и не принесет. От этой женщины жди какие-то удары в спину и какой-то хитрости. Известие получаешь, и известие будет благоприятное для тебя. Откроются новые возможности и новые шансы, которые принесут тебе большую перемену в жизни.